Друзья, приветствую! Пришло время залезть в радиаторы, снять как минимум радиатор охлаждения и вымыть все там. Почему лезу в бачок? Параллельно с чисткой радиаторов будет еще произведена замена антифриза. Что нам необходимо? Слить небольшое количество антифриза с нижнего клапана с радиатора охлаждения, пока бачок расширительный не опорожнится, снять его и, собственно, помыть. Итак, наш бачок. Не сказать бы, что он прямо вот такой весь чернющий, но уже слабо через него видно антифриз. И если где-то в гараже, в неосвещенном месте, уже очень тяжело распознать, где находится уровень антифриза. Так что будем мыть. Нашелся у меня такой патрубок, не знаю, от чего он. Примерно так. И заливаю активную пену для бесконтактной мойки. Оставляю максимально заполненным на несколько часов. Может быть, даже и до вечера оставлю. Обычно я на ночь оставляю. Мне приходилось отмывать и более загрязненные бачки. То есть я ставил на ночь с пеной активной, потом на утро выливал. Половина грязи отваливалась прямо хлопьями, у меня такой случай был. Но все равно до конца пена не смогла сработать. И мне приходилось песок с водой трясти вот так бачок, пока он не отмоется. Когда я поставил бачок на автомобиль, завел, то поплавок, попала песчинка, и поплавок остался в нажатом состоянии. И у меня сразу же загорелся красный треугольник. Так что мне пришлось лезть крючком, поплавок чуть подцепить, и он сразу же стал нормально работать и работает по сей день. Ну вот такой случай был, так что имейте в виду, с песком надо быть очень аккуратным. Ну, в общем-то все, пусть откисает. Прошло 5 часов, к сожалению, больше я не могу оставлять все это дело киснуть. Машинку необходимо отдавать, поэтому заканчиваем. Пену из бачка я вылью прямо в тазик. Потом все это я хочу дело отфильтровать и собрать обратно. Ну и использовать эту пену по прямому назначению. Такая у меня специальная крышка, просто с прокладочкой, для того, чтобы мыть бачки. Ну все, сейчас отключусь, потому как отнесу его домой, в ванной прополощу и приду включусь.
Так, я сполоснул бачок. Вот он теперь имеет вот такой вид. Он значительно белее стал, значительно. Конечно, это не состояние нового. Новый абсолютно белоснежный, такой вообще красивый, вот как это ведро, наверное. Но, тем не менее, такой не стыдно обратно поставить, то есть он вполне себе будет достойно находиться на своем месте. И все видно, минимум, максимум. Надеюсь, все будет хорошо. Ставлю на место датчик положения уровня поплавка. И перед тем, как устанавливать бачок, хочу перелить антифриз, отфильтровать из одного ведерка в другое, чтобы уже чистый антифриз сразу залить, как бачок установлю. Фильтровать буду через такую вороночку для краски. Страшного ничего не отфильтровалось, но осадочек в ведерке остался темный. То есть вот эту бодягу придется сейчас залить обратно. Но буквально, наверное, на этой неделе не успею. На следующей неделе будет замена антифриза, так что все это выльется и будет система промываться. Пойдемте к машине. Уровень виден отлично. Бачок смотрится очень-очень даже неплохо. Ну что, попробуем завести. Данная профилактика прошла успешно. Бачок прекрасно выглядит, уровень жидкости очень-очень хорошо в нем виден. Теперь, после мойки, каких-то утечек я не наблюдаю. Все работает штатно. На этом, дорогие друзья, все. Спасибо вам, что досмотрели это видео до конца. Легких вам ремонтов. Всего хорошего и до новых встреч.